Короче, появился очень страшный стук в моторе. Как-то резко ехал, начало ду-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 ду. И начало тарабанить так, что я думал, что все, хана моему мотору. Вот. Ну, как бы я и сейчас так думаю. Вот, я сейчас заведу кратковременно, покажу какой-то страшный стук. Это просто капец. Вот. Вот. Короче, это жестяк. Я думал, это внутри мотора. Но если было бы это внутри мотора, поршневая, все дела, то он бы так легко не заводился и не работал. Короче, что-то открутилось внутри. И я подозреваю, что это бляха-муха маховик. Потому что я его там снизу чуть-чуть толкал, и он болтается. И, ну, это я пока так думаю. Я когда его закручивал, когда устанавливал дисципление, там, корзину, его все дела, я его закрутил, просто болты зажал и все. А эти двигатели, я так понял, что нужно все закручивать на фиксатор резьбы. Потому что был у меня уже случай уже с откручиванием. Это передний шкив открутился. Я его на фиксатор посадил, все, проблем нема. Вот сейчас разберу, посмотрим, так это или не так, догадки мои. Короче, мужики, мои догадки были правильными. Скинул коробку. И теперь смотрите. Видно? Как он болтается. Бля, хоть бы там не поразбивало ничего. Ну, короче, сейчас буду снимать сцепление и смотреть, что там начудило, что наделано. Вал. Ну, вал первичный, нормальный. Подшипник нормальный. Очень интересно, сальник. Вроде сальник не течет. Ну, короче, продолжаю. В общем, снял сцепление с диском. Вылетел шплинт. Вот этот, который... как это правильно? Который держит... Ну, здесь вот он как бы держит маховик на нужное место его. Недобитый этот. И это... И, короче, смотрите, как получается. Вот так. Вот так он ходил. И еще и вот так вот. Вот болт откручены вообще. Вот еще. Вот. Короче, вот они все вот от руки. Блин. Мой косяк. Мой косяк. Я зажал, нормально зажал. Но не на фиксатор резьбы. Так что, у кого будут такие ситуации, пацаны, а по-любому на фиксатор резьбы.